плоское место есть. Куда? Да? Следы видел. Где? Выбегается. Кому зайца? Кому выбегается? Свежепойманного. Ой, я. Подожди, сейчас вот так сделаем. Андрей, тебе чай налить? Да. Чего? Ой, вкуснотища какая, не могу, боже мой. Можно мне булочку? Можно? Просто булочку. А так вкуснее. Давай бабушка съест сыр и огурец. Принцип туризма, да? Ага. Уехать хрен знает откуда, приехать сюда, сожрать все, что с собой взяли и Нет. и свалить обратно. Сначала здесь сделать кучу мероприятий, расчистить все, устать, затопить, быстренько все слопать и уехать. И теперь вопрос, что вас притащило в эту глухомань? Авантюризм и дух приключений. По-другому это называется, что угодно, лишь бы не работать. Отличная теория. Что сейчас сказала надо? Скорее всего, да? Как в детстве, слушай. Я. Это наш этот. Мама, она сейчас Толстый. на травинке будет жарить хлеб. На тебе вот, жарь, на палочке. Палочку держишь. Да, подожди, вот тут вот палочку держишь. Ой, за ноги вытаскивай! Есть, вот, ну. Да я снимаю, это вот это зимняя камасутра, блин. По-карельски! Марусь, ползи сама, да. Мария, у тебя ребенок. Ты должна жить. Ой, ёб твою мать. Я говорю, это зачем? Ма, давай мне руку, я тебе помогу. Ура! Друг спас жизнь другу. Мать и дитя. Что, покажешь дорогу, Сузанин? Давай. Топай. Давай, главное, как будто про Сусанина я на ночь читаю. Давай! Да подожди, ты так Света сначала сядь! А я держу девушки! Александр! Вперед немного! Картина «Бабы и бронепоезд». Наша техника вернулась за нами, набив колею. Мария, покажите, как нужно садиться в мотособаку, в корыто. Так. Давай, не дуйся. Так. Это вторая стадия нашего путешествия. В никуда. Ну что, заводи, поехали. Конец путешествия с приехалом. Что потерял? Можно сказать, выбросил